Друзья, продолжу распаковочку заказа «Сибирское здоровье Siberian Wellness». Остановилась вот на этом чае замечательном, легкое дыхание. Сейчас очень актуально, все вокруг кашляют, болеют. И в помощь вот этот вот чай, фито-чай, легкое дыхание. Собрано в экологически чистых местах все травы Алтай, Сибирь, озеро Байкал. Профессионалами-травниками. Очень рекомендую. Смотрите состав: липа, цветки и листья, кусочки яблок, мята, цветки ромашки и душица. На самом деле очень хорошо, эффективно помогает. К нему в помощь ИПАМ 900 респираторный при кашле в рот. Можно даже самым маленьким деткам, проверенной, я своим деткам постоянно капаю, если кашляют. Можно при кашле в ротик под язык, при насморке в нос капать. Вот эти два продукта очень эффективно при кашле. Сейчас кашляют на самом деле очень много.